Ну что? Земля сыровата, ну я витрою багато. Ну, Как лучше ходить? Сразу по диагонали или потом? И потом лучше будет. Потом. Понятно. Сейчас вы подровняете немножко, да? эти просто просохнет, лучше будет И лучше будет равняться, да? Конечно.

20 апреля подготовка поля в Машево 150 гектаров под лёг. Предварительно решили культивацию два следа делать. Ну, вначале поровно, потом по диагонали. Ну, еще подумаем, может по диагонали, а потом ровно. Но, скорее всего, будем работать только этим культиватором без диска.